Другое предложение 5. Я сосредоточен на 500 тысячах. Комплекс внутри. Естественно, первое место бесплатно. Второе, шестое, пятое ⁇ это какая-то определенная небольшая оплата. Это состояние внутри. То есть не надо, допустим, подгонять под цифру, если мы примем 5000, надо брать под 3000, второе, шестое место. Мне нравится очень то, что второе пятое места 500 рублей 400, неважно. А если регион, слабый достаточно регион, всего в этом возрасте привозят три человека, чемпиона, пятое и шестое место. стоп. Можно для примера. Во многих, но, к сожалению, пока еще не во всех. Значит, федеральных округах... Значит, сами люди приняли эту инициативу и вписывают в положение. Они принимают еще и чемпионов округа прошлого года. Да, не это. просто взнос не берут, а даже принимают их. Да. Но это дело внутреннее, Последнее. Да. Принимают. С одного клуба в другой. Есть еще выражение по сути. Да, с вами теряем. Давайте предложение по сумме максимальной. Да. Пять тысяч. Первое предложение Михаила Витальевича. Он первым внес, мы его первым голосуем. Кто за то, чтобы сумма максимальная была 7 тысяч рублей? Прошу голосовать. Кто против? А пять тысяч это отдает Евро. Так, кто против? Уважаемые коллеги, кто против этой суммы 7 тысяч? Кто против? Кто воздержался? Так, считай. Второе предложение 5 тысяч рублей. Кто за эту цифру? Кто против? Кто воздержался? Значит, большинством голосов пошло предложение. Максимально 5 тысяч.